Моя поездка в Финляндию. Рассказ Кена, иностранного студента. Я расскажу вам о том, как я ездил в Финляндию в ноябре. Я заранее купил билет на поезд до Хельсинки, туда и обратно. В день отъезда я еще раз проверил документы, взял чемодан и поехал на вокзал на метро. Все было хорошо. У меня было достаточно времени, я приехал на вокзал вовремя. Но на вокзале в расписании моего поезда не было. Что случилось? Почему? Я начал волноваться. Я показал свой билет работнику вокзала и спросил, где мой поезд. Работник сказал мне, что мой поезд отправляется с другого вокзала. Какой ужас! Мне нужно было уточнить, с какого вокзала отправляется мой поезд, но я этого не сделал. Я думал, что если я еду в Финляндию, мой поезд отправляется с финляндского вокзала. Это была моя ошибка. Мое сердце остановилось. Я боялся, что опоздаю на поезд. К счастью, у меня было время, и я решил, что у меня есть шанс успеть на поезд. Что делать? Ехать на метро или взять такси? Я подумал, что в это время на дорогах пробки, и такси будет ехать медленно. Я решил ехать на метро. К счастью, я не опоздал на поезд. Я вошел в вагон, и поезд сразу отправился. Мое место в вагоне было около окна. Моя соседка стала расспрашивать меня о моей жизни, работе, учебе. Мы говорили по-английски. Это было довольно трудно, потому что я давно не говорил по-английски. Я часто путал английские и русские слова. Через 3,5 часа мы приехали в Хельсинки, и я поехал в гостиницу на автобусе. Я остановился в гостинице «Суоми». Я прошел регистрацию, взял ключ и пошел в свой номер. Мой номер был на 6-м этаже, из окна был красивый вид. Я оставил в номере вещи, обменял деньги и пошел гулять по городу. В этот день я осмотрел достопримечательности Хельсинки, побывал в красивом парке. На следующий день утром я пошел в магазин, чтобы купить себе зимнюю куртку. Но все магазины были закрыты. Я удивился. Оказалось, что в этот день в Финляндии был государственный праздник, а в такой день магазины не работают. Мне не повезло. Я очень расстроился. Но ничего не поделаешь. Я еще погулял по городу и поехал на вокзал. Хотя мне не удалось купить куртку, я был доволен поездкой. У меня остались хорошие впечатления. На обратном пути рядом со мной сидел мужчина. Он бизнесмен из Хельсинки, поэтому часто ездит за границу. Я удивился, когда узнал, что он бывает за границей 120 дней в году. Я подумал, что это очень интересно. Надеюсь, в будущем я смогу посетить много стран.